Всем салют, друзья! Вот еще ролик для успокоения, для приготовления пищи, для молитвы. То есть картинка позитивная, это движение воды, вот, чистой, и за кулисами легкий волчий вой. То есть это А и У. Это А это рождение, а У это смерть. Когда маленькие детки кричат А это рождение, а когда уходят старички, они выдыхают У. И таким образом происходит обнуление и очищение вашего сознания, подсознания, ну и ваших клеточек и ваших атомов, косточек вашего физического тела и вашей крови. К сожалению, громче не делается, слабенький компьютер.